Доброе утро, девочки. Я как проснулась, умылась, наклеила новенький патчик, который вчера показывала, налила кофе и с самого утра сижу, оформляю заказы на бокс. И сегодня последний день, вот до еще пару часов. Оформлю все заказы, передам данные на склад, поеду заберу боксы, потом поеду отвозить Михаила, а вечером поеду на почту отправлять. И дальше все, до 11 числа выходные. Все песни теперь слушаю. Забрала я 2 коробки, вон они. Едем дальше. Михаил уже проснулся. Привет. Мы с Олей снова вместе на проекте. Объявили сегодня себя парой. Заселяемся в шале, вон в то. Смотрите, как красиво. Бассейн всегда теплый. Мишань, нравится? А вот это что? А вот это что? Ледяной бассейн? Да, ледяной. Пойдем провожать. Да сколько можно? Сколько нужно? Оставила Михаила. Так он увлечен был в футбол, что даже провожать меня не хотел. Представляете? Все, папку увидел. Папа, мой папа. Ну, понятное дело, конечно, он скучает. Я направляюсь в Зеленоград, потому что мне нужно успеть боксы. Я надеюсь, что я успею на почту. Я не знаю, до скольки она сегодня работает. Сегодня пятница и дикие пробки. Но если сегодня я опоздаю из-за пробок, то отправлю какого там 3-го, потому что почта в майские праздники работает. Поэтому, получается, отправлю 3-го. Всем посылок. Глеб мне показал свою комнату. Они будут жить в отдельном доме, в отдельной комнате с Мишкой вдвоем. Вообще все очень классно, цивильно, культурно, очень красиво. Новая поляна прям реально крутая. Много чего там. Что я не знаю, кто там переживал, что будет все ужасно и так далее. Все очень даже хорошо. Басик, футбол, волейбол, там и спорт, и площадки, бегай, прыгай, природа, вообще кайф. Просто. Вот нам приехала семья.
Не, не свинья, Оль, семья. А тебе показала свинья? Вот приехала свинья. Я дома уже. Сейчас выпью витамин С, выпью свои таблетки и лягу просто отдыхать. Что-то мне к вечеру вообще плоховато стало. Ну, на почту я, естественно, опоздала. Как бы. Можно как-то лицо попроще? Икнул. Почему он икает? Девочки, мальчики, это нормально?